Здравствуйте! Сегодня расскажу, как устранить скрип ручек на Ладе Весте. Скрипят ужасно, но все знаете, да, у кого скрипят все. Тут не надо ничего придумывать. Снимаете эту штуку, берете смазку, ну, у меня вот синяя, какая-то польская, нашел высокотемпературную, не силиконовую. Силиконовую не советую, она уже пробовала, она высыхает, как-то быстро испаряется. Какую-нибудь обычную для подшипников, синюю. Намазываешь, ну, везде, где соприкосновение, да, вот. Места видно. И все. Вставляешь, и скрипа не будет вообще. Скрипело ужасно, но там, может быть, со всей силы сжать, то будет. Вот. Такой вот лайфхак, без всяких доработок. Ну, еще наклеил такую штуку, сделал себе. Чтобы не покупать эти дорогущие накладки, знаете, которые есть. Есть такая ерунда, она самоклеющая. Вырезаешь форму с бумаги, например, потом перекладываешь на эту, вырезаешь и приклеиваешь. Отличная вещь, не пачкается долго очень все. Вот, а поскрип ручки вот так, и все. Скрипеть не будет. Сейчас покажу. Вот, поставил. Вот. Я ее жму. Ничего нету. До этого был скрип, сходился просто капец. Теперь все. Вот. Тишина. Пользуйтесь, смазывайте, и все будет огонь. Не надо ничего придумывать. Пока.